Приехали, где мы покупали автомобиль. У нас что-то непонятно в машине. Ой, стучит, не стучит, непонятно. Здравствуйте. На сервис. Пойдем. Не трогать ничего. Пошли. Велосипеды поставили. А там на улице вообще велосипед на крыше у автомобиля. Хотят сразу с велосипедом, наверное, продать. До продажи. Так, все, Димка здесь знает. Где чего, да? Ждал с нами, когда покупали. 8 месяцев назад мы здесь купили автомобиль. Сейчас что-то стучит, не стучит. Наверное, клапана. Но у нас гарантия, поэтому подъехали заранее. Сделали заявку и подъехали ко времени. Что такое? А что смотреть? Себя надо смотреть? Добро пожаловать. Посмотрим. Где народ? А, вот она я, слушайте, к часу. Гунгер Юлия Викторовна. Черри. Тига 7 Pro Max. Ой. Пойдемте посмотрим, чем торгуют. Черных полно автомобилей. Темненькие, темненькие. Смотрите. Велосипед. Ага, я ж говорю, дарим велосипед к машине. До продажи. Заманиловка. Не, ну ничего. Чё? Здесь музыка. Тут велосипед дарят. Что за велосипед-то? Хоть тоже тенет. Что-то новшество. Прям новшество. Т4Л. О, это что? И чемодан тоже. Сколько он стоит? Т4Л. Все сложится. Платежи понапишут. От 7 тысяч. По факту все другое. Сегодня понедельник, поэтому нет никого. Мало народу. А мы на сервис. Что, ждать? Что, никого нету? А где Димка? Он уже машину новую выбирает. А, подожди, откуда уж? Летает. А, это он оттуда взял. Так, все, давай от машин отходим. Здесь нет зоны для детей. Вон зона для детей. Все, вот здесь и играйся. И осторожно. Телевизоры. Там гель. Гелем накачали. Угу. Все, вот здесь играйся. Больше никуда не бегай. Заправляет. Кофе. Сейчас придет администратор, тоже менеджер. Попросим налить. Заправит свеженький. Угу. Развлекаловка. Так, нас выписали. Завтра в садик, наконец-то. Как мы ждали долго этого дня. А в садике, как ждали Димку, крикуна. Мы уже заказ отвезли. Заказ отвезли. Будем ждать сейчас. Что скажет? Гарантийный случай, не гарантийный. Все хитро. Все так хитро, что хочется уже с гарантией с этой слезть и ничего не платить, никакие ТО их не. Посмотрим. Утираются. Презентация новой модели. Это где? Надо спросить здесь. 4 июля.
Розыгрыш велосипед. Кто будет? Участники. Подарки, пенная вечеринка. Нас спросить, где будет проходить. В парке в каком. Так, Сашу позвали. Сашу позвали. Значит, что там они нам скажут? Гарантийный, не гарантийный. Сервисы. Короче, сказали, все нормально. Не стучит, не гремит. А что мы слышим, я не пойму. У нас что, галлюцинации, что ли? А? А что? Такой ход? Короче, сказали, что все нормально. Пошли, поехали. Димочка, поехали. Ой, пока Сашу ждала, это вообще... Димка с этими шарами носился. Боялась, что машина там что-нибудь с ними сделает. Поцарапает или что. Не выбегай. Наконец-то завтра в садик. Так, погода, сами видите. Моросящий. Зачем? А это мы узнаем насчет лакокрасочного покрытия. Ты... Зачем? Я не пойму. Ну, у нас сколы есть. Так, дальше. Они этим занимаются. Сколы, пленку делают. По гарантии? Нет, конечно. Нет, ну-ка стой. Скажи ему, пожалуйста, он на Дима. дорогу. У нас скол, и это не гарантия. Нет. Угу. Это механическое повреждение. Механические повреждения. А кто нам нанес это механическое повреждение? Камни летящие, да? Человек. Ага, камни. Ну, там оно вообще видно, Саша, или нет? Не видно? А, видно. Вот так вот, видите. Новая машина. Зачем покупать новую машину? Купили он какую-нибудь хорошую, подержанную, и все. То 8 месяцев уже и скол, и непонятно чего. Меня бесит. Меня просто бесит. Это сейчас мы в G-тур зашли. И все это бесит. Короче, передаю свое состояние. Еще Димка бегает. Не трогать ничего. Упадешь на машину, споткнешься. Понаставили цифр. Упасть можно. Здесь что? Большие машины. Тоже все черное завезли. Темные. 4 миллиона стоит. G-тур X90 плюс. Кроссовер на все случаи жизни. Люди смотрят, да, выбирают. Вон они сидят. Вон белая с бантиком. Все. Продали, если бантик. А может, просто накинули, чтобы так не лежал. Состояние мое просто качают деньги. А здесь тоже автосервис сидят, ждут свои машины. Это что за трубы здесь? Откачивают воду. Дима, вот твоя зона детская. Посиди там. Это наши детали. Что, не там? Не туда? Это наши Не туда? Это Сюда? наши детали. Наши детали. Нет, не наши детали, слава богу. Наши детали на месте. Ну-ка, все, тихо. А, вот. Идем. ПДР, выпрямление вмятин без окраски, А990, окраска одного элемента. Так, нам нужно закрасить, да? Ну и правильно, пусть садится, если никого нету. А ты здесь что? Звонить, кто подойдет? Вызвал он, да? Вызвал. Прием автомобиля, кузовной ремонт. Правильно. Так. С Димкой невозможно никуда ходить. Очень общительный, очень активный. Это что у нас? Продажи? До продажи. 3200 сумка.
Вот мне надо тоже такие сумки поношить и продавать. Опять же эти мультики, что там, что здесь. Зона детская для... А это для кого? Тоже продажи, что ли? Тоже продают. Водички попить. Ну возьми и попей. Только не кипяток, синий экран. Сейчас скола есть. Саша молчит, потом, как мне скажет, я говорю, какие сколы, какие чего? Выясняется уже в процессе. Я уже все показала. Это что, 4 миллиона. G-Tour T2. Кроссовок повышенной проходимости. С багажником. Это для охотников. Интеллектуальный полный привод. У нас тоже полный привод. Мы вчера с Сашей уже думали, да на газ что ли перевести. Думаем, а потом, ну на газ мы переведем. У нас все электроника. Потом будем бегать до газовиков, все эти настройки, им деньги относить. Постоянно то сейчас бензин подорожал, деньги относишь, то вот эти вот ТО делать. А если оборудование газовое ставить, то гарантия слетает. И так получается затраты. Лучше на велосипеде ездить. Да. Все, тихо, все. Привлекает внимание. Не надо туда идти. На второй этаж. Все аккуратно, не вылазь. Самосохранение. Чувство есть у тебя? В любом случае... Эта музыка везде играет. Никак не укрыться от нее. Ну вот так вот. И так высасывание денег. Сейчас с бензином непонятно чего. Но пока еще можно. Это я хожу, да, нервничаю. Это я нервничаю. Еще никого нету. Сейчас сколько скажут, что его этот скол закрасить. А надо что там, подмазать и подкрасить или что? Он вызвал, да? Да, я ж ей сказал. Пойдем туда, я уже сервисный консультант. Пойдем посмотрим. Сервисный зон, сейчас только присутствует сервисного консультанта. Но пока никто ничего не сказали. А, здесь сервис. Ну-ка пошли. Нет, пошли. Здесь делают машины. Назад. Там делают. Вот он. Ремонтник пошел. Ладно, дальше ожидаем. Так, рассказываю. Сейчас проехался с... Кто он там? С вот этим менеджером проехались. Ничего, все хорошо, да, ход. А когда мы едем на кочках, то мы слышим какой-то непонятный шум, не шум. И вот мы записались на сервис. И объяснили, почему. Ну-ка тихо, Дима. А почему, Саша, слышится этот шум при кочках, когда он по кочкам едет? Что не успевает что-то там переходить. Не успевает, да? А что не успевает? Ароматизатор, какие-то детали не успевает, короче, вот так вот. Кочка, и что-то за машиной не успевает. Объяснила вам? Ну, вот так Саше тоже объяснили. Нет, по правде, когда мы едем по ровной дороге, все нормально. Вот, видите, как себя ведет этот ребенок, а? Прыгать начал. Ну, вот. Нет, если бы еще один ребенок был, то им бы веселее. Он бы так не страдал. Игру дай, пусть поиграет. Ждем вообще. Ну, вот так сказали, видите, все нормально. Так-то да, я тоже не слышу этого шума, а что-то не успевает по этим кочкам. СМТшным. Ну, не адаптированная машина, китайская дорога. Ну, а так все устраивает, в принципе. Ну, вот скол. А у нас сколько сколов, Саша? Один? Вот так вот, не один. А почему такое плохое покрытие красочное, что ли?
Ой-ой-ой. Это от чего зависит? Потому что так нам не повезло или камни такие были? Прилетел камушек. Ну, что, Ну, вот так вот. Ну, не знаю, камни летают, и ни у кого нет, а у нас только. у кого нет? У всех есть, что ли? Да. Короче, и получается, у всех эти камни летают, и никто ничего, а мы вот. И это не гарантийный случай. Мгм. А когда у нас, получается, стекло прилетел камень, то это гарантированный случай был, да? Вот, мы стекло меняли. Через месяц, да, по-моему, прилетел. Прям такой скол хороший. Страховка. А здесь не страховой случай? Ну, вот так. И не гарантированный, и не страховой. Мы будем еще и сколы латать за свой счет. Вот так, ждем. Никого нету. Сейчас я ему сама подойду. Пусть еще позвонит. Ребенок мается. Уже ждем полчаса. Никого нет на месте. Уже бесит вообще. У меня ребенок уже с ума сходит. Да. Все бесит. Музыка везде, блин. Позвонила по объявлению, но я с ним уже списывалась. Сейчас, как освободимся, поеду сейф покупать другой. Чтобы у меня бумага не мялась, то прям впритык. Это мне еще Владислав такой сейф привез. Хреновый. Так, здесь горка, ну. Бело-черные стоят, маленькие. Ой, какой бантик красивенький. Бантик. Маленькая машинка. Сейчас я спущусь. А, это подержанный. Слушайте, а здесь нашего лифана нету? Да. О. Пойдем искать свою машину. Да, Toyota Corolla 2007. А это не наша. Это не наша, да, это подержанный. Мы же сдали свою и купили. И, видать, здесь как раз на втором этаже где-то наши должны были выставлять после ремонта. Это все бэушные. Это Нива какого года? 25-го. Это что такое? А, вазы, лады. 2014 год. Ну, здесь отечественные. Пошли. Белая. Черная. Молочная какая-то стоит. Субару. 2015 год. Цен нету. Ну, все прям такие, это... Отремонтирован. А, во, смотрите. Иду. 14 год. Mitsubishi Outlander. 2014 год. Цен нету. Я бы так показала. Все надо через менеджера. Все, пошли ругаться. Я пойду. Я настроилась, пойду ругаться. Это что-то у них. Это для сотрудников, наверное. Столы с хоккеем. Ага, поищем. Сейчас спускаюсь. Буду требовать специалиста. Сидим, ждем. Смотрите. Он говорит, я нашел. Я говорю, что ты там нашел? Не, это не наша. Это тоже черри. Это черри 24 год. Она какая-то другая. Наша побольше. С черной крышей, да? Черная крыша. Вот продается. Все, пошли. Все, не пришлось ругаться. Одеваю капюшон. И до свидания, да? Тихо, не бегай здесь. Здесь не бегай, здесь дорога. Пойдем, он, наверное, к машине специалиста подвел. Показывать свои какие-то сколы. Я вообще ничего не вижу. Где там что? А, вот, сейчас увидим. Побежали. Тихо, ты не беги, потому что вон дорога. Так, специалисты с зонтиками смотрят. Один.
Так, не беги, говорю, дай руку. По лужам, вон лужи. Так, сейчас посмотрим. Я хоть посмотрю. Ну как, где здесь что? Сначала кап-капничек, но буквально тут не сильно так прям. Ага, можно, короче. Иди сюда, сюда. Потом лаком, да? Там как раз капельку буквально Ага. микроскопическую. Так, Саша инструктирует. Понятно. Но она ржаветь не будет потом? Там ацетон, в принципе. Ну, вот маленькие всё равно. Ага. Все, спасибо. Все, Дима, Ага, поехали. видно. А я даже и... Всё. Ну, Саша в последнюю До свидания. очередь мне все говорит. Вот она. Видите? Ну, наверное, до того мелкое, что не берутся, да? Что он сказал? Говори быстрее. Это как бы не Это не Просто деньги серьезно. выкидывать. Деньги выкидывать? Вам. Ага. Чем капнуть надо? Ну, лаком, а потом, ой, краска, а потом лаком. А краску где взять? Да, фасоне. Любую красную, не будет критично, любую красную краску и лаком покрыть. Короче, берем лак для ногтей и красим. Все. А то мне уже на эти всякие твои сколы, ТО, все, нервов не хватает. Все, Да можно в это заехать в этот красочный, этот, как его сказать, магазин, они подберут краску. и всё. Ну, когда мы купили Лифан, у нас тоже были маленькие такие же сколы, и мы купили белую понял краску тебя. и тоже подкрашивали. Ну ладно, все, едем за Всё. сейфом, я сейчас ему позвоню, и в течение получаса он доберется, и мы доберемся. Разобрался. Все. Что разобрался? Как снимать? Что снимать? Щас. А что не снимал? Как снимать? Ты снял щетки? Нет, как снимать? Чтобы вообще не было щеток? Менять счет. А, как менять, так и скажи. Тоже спросил, да? Ну да. Ну вот. Короче, зря съездили, но все равно тебе подсказали, как делать. И ничего у нас не стучит. Все нормально. Это кочки виноваты. Где адрес этот? И как еще? Адрес. А, адрес, сейчас, подожди, все, едем.